в Крыму ведется преследование инакомыслящих мусульман под видом борьбы с признанной в России террористической организацией хизбут -Ахрир. Помимо действительно членов этой организации, которая в Украине в общем -то, являлась легальной и сейчас продолжает там оставаться легальной, в Крыму преследуются и обычные мусульмане. Так, крымско-татарский правозащитник Эмир Усейн Куку подвергался неоднократным задержаниям, обыском, попыткам вербовки в качестве агента ФСБ. Когда он на отрез отказался от э, этого предложения, его обвинили в участии в этой террористической организации, к которой он не имел вообще никакого отношения. Более восьми месяцев он и его товарищи находятся под стражей только за то, что он со своими товарищами обсуждал на кухне возможность обучения исламу одного из своих друзей. В России и Крыму сейчас полностью отсутствует верховенство права. Люди лишены права на справедливый суд, и мне как адвокату это очень хорошо видно. Люди э, лишены права на эффективное расследование, в том числе пыток. Люди лишены, практически лишены свободы собрания и свободы слова. Надо сказать, что даже в Крыму лишением ограничения свободы слова подвергаются пророссийские активисты, казаки, которые требуют какие-то социальные, которые выдвигают какие-то социальные требования. А активисты, которые являются инакомыслящими в России, они подвергаются преследованиям только за свои взгляды и высказывания. Например, в России осуждены и находятся в тюрьмах и психиатрических больницах Люди только за свое несогласие с аннексией Крыма. Это татарский активист Кашапов, рабочий Бугеев, левая активистка Дарья Полюдова. И что касается права на эффективное расследование, я хотел бы добавить, что в России сейчас очень ужасная и пугающая тенденция, когда людей, обращающихся в правоохранительные органы о пытках, которые были произведены в полиции, Этих людей сейчас обвиняют в заведомо ложных доносов и их преследуют, и им грозит реальный срок за то, что они только посмели обратиться в правоохранительные органы за защитой. Меня все спасибо.